Салют, мои ненаглядные, экономные котики. Как часто мы слышим: блин, а что у вас там монтаж типа стоит там 7, 8, 10 тысяч, фига себе, да мы сами поставим, мы все можем там, у меня там есть отвертка, молоток, плоскогубцы, мы все сделаем. Да господи, ну делайте сами, господа, ну там же нет ничего сложного. Привести дверь, распаковать, соответственно, выставить так, чтобы ничего не покоцать, да, в процессе эксплуатации. Дальше нужно будет, расширение проема, выдолбить стену, соответственно, грамотно дверку поставить, чтобы не было перекосов, да, потом отрегулировать все механизмы, запенить, не закидывать по всякую гадость, именно запенить по-нормальному, с нормальным пистолетом, а не каким таким вот ручным, Ну, делайте сами, вы сэкономите 10 тысяч, но спустя, может быть, даже 2 недели вы позвоните там и скажете, что, а можно нам монтажник? Можно, но вы из платы.